Мы никому не нужны. Жду, пока мы а да? кого на да. не знаем отсюда. Пока не специально съела, не Да, Он не свой народ За то, что вы нас и так обидели. Да. Я вас сейчас внимательно выслушаю. Да. Расскажу вам, какие меры и решения приняты на сегодняшний день. Я э, выслушаю вас всех и расскажу, как мы будем действовать. Ваше право, протесты. Правильно, протесты наши. А вы подумали о том, посмотрите, какие люди здесь будут. Давайте в как мы будем общаться, или инициативная группа, я с вами буду общаться. У меня есть огромное вам. Значит, у меня к вам огромная а -а -а. -а -а. просьба. Я вам расскажу о тех решениях, которые мы приняли по городской медицине. Договорились? Хочу начать с чего? О том, что у вас... Микрофон, микрофон. Мне просто тяжело. Микрофон для вас я услышал. о том, что мы собрались здесь пять минут назад. конечно. Конечно. Значит, да еще раз люди добрые. Я хочу начать с чего? Никто не забирал конституционного права обслуживаться в тех медицинских учреждениях, которые вы для себя выберете. Это первое. Второй момент. Второй момент. Городская голубая поликлиника так называемая

мы сейчас в разной разной форме говорите. Но вы мне слово не даете.

кто мне покажет хоть одно такое извещение? Раз, что из этого, что из того, что сейчас ручим, я читаю. Это было сказано о том, что розданы объявления, где сказано, я цитирую своего коллегу, не имеет права, так прозвучало от вас. Так, я теперь вам читаю всем четко. Лазерская Миска Рада, Доводить до вашого відома, що з першого першого ви будете отримувати В поліклініці лазівської міської ради за адресою. Вот. физически не 5-7-10 человек, вы требования общие знаете, меня никто не хочет слушать, огромному сожалению. Но это ваше право. Значит, еще раз повторяю, в организации медицинского обслуживания «Голубой поликлиники заложен исключительно вопрос качества обслуживания. Второй вопрос оптимизации средств. И мы посмотрим, где жизнь покажет о том, как через... Если от 7-10 человек, я всегда его Я всегда его И меня кричат. Как вы не Но я, к сожалению, не могу цитировать. эти войны. дети Возьмите инвалида. Я их могу... Так все нанимать? Отправляйся. управлять, заелся тоже быстро. Стоял на площади перед выборами такой хороший, он сделает для людей что-то. Что ты что сделал для людей? Ничего. Надо подписи забирать от отдельных от депутатов. 감사 <목소리나>

В данной реформе что поликлиника будет на микрорайоне. У меня в квартире два инвалида. Смогу я вести на вот этом автобусе, чтобы или маршрутке. Мне надо до этого нанимать такси. А на пенсию, на что мы живем, я не буду возить. Я прошу оставить поликлинику, прислушаться к мнению людей. А вы живете в районе? В городе, вот здесь, возле юбилейного. Аж тысяча квартир? А если, а если это? плохо а человеку стало, почему ста а а этот мэр? Можете прокомментировать, что вас не устраивает в этой реформе? Нас не устраивает, нам хочется, чтобы мы обслуживались в городе. Люди не смогут ездить, если люди. Да. Наши маршрутки берутся на абордаж. Туда не сядет ни пожилой человек с палочкой, ни с ребенком, с коляской, женщина там или мужчина. То есть это лишает нас медицинского обслуживания. Город лишает медицинского обслуживания. И вот мы, например, наш весь дом, вот бабульки вот там стоят, им здесь тяжело стоять. Пришли, чтобы заявить, что мы будем обслуживаться в поликлинике, в которой мы обслуживаем. А мэр и администрация города пусть делают для этого все нужное, все возможное. А мы будем продолжать обслуживаться там. Спасибо. Спасибо. Не устраивает данная ситуация, вот что на район переводит. Меня не устраивает тем, что я участник боевых дней. Это раз. Мне 71 год. Хожу, это если мне ходить туда. На рудку не сядешь очередь здесь была, а там еще очередь будет больше и куда мне инвалид я инвалид третьей группы по афганистану и вот это мне сейчас туда ходить я задыхаюсь не могу не ходить ничего спасибо Все. то есть вас не устраивает то что вам придется далеко добираться да, да? Города, а тим, які живуть на Виловці, там на Сахалі, їм як? А якщо вот, э, пропонує городська власть безкоштовно? безплатно? Для... Микро... Автобуси на три дні. Буквально три дні будуть все у нас. І все. Далі, хто що як хоче, обіщають багато, але роблять мало. А на той год будуть вибори депутатські, ми їх переберемо. Если говорят, что ну, автобусы будут. Есть такие бабушки, которые живут, они в тапочках, сюда ходят в поликлинику. Это, не мои слова, это одного из наших. Ой. А как они в тапочках доберутся до того автобуса, выстоят автобус, там маршрутки не, не безразмерные. А потом еще туда ехать, обратно ехать. Это что, хотят, чтобы эти бабушки раньше времени ушли на тот свет? Не иначе поймите, какая здесь база отличнейшая, здесь водолечебница, здесь все, врачи отличнейшие, и пенсионеры, ветераны, это ползаем мы здесь и будем ездить за черта на куличку. Тут же рядом все, врачи отличнейшие, мы всех врачей знаем, и все врачи нас знают, потому что мы из века здесь, больница еще здание отличнейшее, и хотят сдать под гостиницу. Вообще, у вас такая информация, информация что информация, это будет здесь гостиница. И железнодорожные тоже хотят гостиницу сделать. Вот пройдет время, я знаю, что они на своем настоят. Они больницу эту все-таки отдадут под гостиницу. Вы увидите, заберут тех, кто в кармане денежка есть. Власть имущих сейчас стоит перед нами. И не реально строили эти поликлиники, строили все мы их. В походах делали месяцами, и потом все строили в общем. А не а Рева построил, то теперь забрать надо. Не, ну Рева к мне не Значит, э, мой родич в больнице лежит 10 дней, заплатил 2 900. В <свят> холоде. <свят> Десять градусів тепла в больниці і прийшов син. Дві дев'ятсот за що заплатив? За, за лічення, за больницю, за койку, за все. Прийшов 2, син 2, і э, підійшли больні. Отут дує, отут сквозить, отут сквозит. а Він і каже. А те, я возьму п'ять гривень на той рулон? Щоб заклеїти вікна. Що в нього? 5 гривень немає. По 2900 брати, у холоді людей держати і забрати ще больницю туди, щоб люди їздили. На якому основанні? А Значить, де вони де лежить він. Він уже виписався. Вчора його виписав. У терапії він із серцем де, де, лежав Центр... на... На, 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 на мікрорайоні. Мэр порешал за нас, Она а не... вообще не спрашивал, есть... хотите ли он этого или не Вас хотит. не устраивает то, что сначала с людьми не посоветовались и произвели изменения. Абсолютно да? не устраивает. У меня малые дети. Я с Савиловской стороны мне добираться далеко у меня отец инвалид. И таких здесь, вот сейчас, на данный момент, очень много людей. А ближайший районы. Как им добираться? А транспорт, как у нас сейчас ходит? Как у нас на вокзале борда какой творится? Тяжело добраться до Харька, до Днепра, до Донецка, не то, что сюда приехать. А люди ездят с разных сел, с деревень. И добираться до микрорайона, это тяжело и напряжно. Я не знаю.